Я, Крупко Дмитрий Владимирович, обратиться к общественности с наболевшим вопросом. Этот вопрос связан с условиями содержания под стражей в замковой строительной колонии, которая находится в Хмельницкой области. В этой колонии я отбываю наказание уже 4 года. За эти четыре года я, я просто поменялся. Поменялся морально, поменялся физически, поменялся психологически. Я просто замечаю по себе, что этот процесс деградации моей личности, он необратим. И все это связано именно с условиями содержания в этой колонии эти условия содержания искусственно создают администрация работник администрации замковой колонии которые не любят критики в свой адрес которые которые не терпимы к жалобам на условия содержания которые они, они же менять не хотят, и которые они же создают, и которые они же поддерживают. Эти условия содержания, они, они не могут существовать в нашем обществе, которое стремится к человечности, которое стремится к демократизму, которое, я уверен, содержит в себе тех людей, которые обратят внимание и которые захотят тем или иным способом поспособствовать решению вопроса с 58-й колонией, выжить и дожить до какого-то э, до какого логического завершения вот этих вот издевательств, вот этого катувания. Потому что по-другому назвать это трудно очень. Главные инициаторы таких бесчеловечных условий содержания на ЗВК-58 это начальник учреждения Новосадлова Александр Владимирович. Это его первый заместитель Друченко Павел Владимирович. Это оперативник Зведенюк Виталий Николаевич. Это так называемая первая тройка, которая делает погоду которая решает судьбы человеческие, которая, которая есть тем тем звеном препятствует нормальному содержанию под стражей, которая всячески способствует тому, чтобы люди умирали, чтобы люди становились коллегами, чтобы люди лишались ума, лишались разума, лишались Физического здоровья. Я не знаю для чего им это нужно. Я не знаю, я не понимаю, какие цели они преследуют. Но верю, пока, пока еще верю, что что-то поменяется. Без какой-либо помощи извне я уверен, что мы самостоятельно там ничего не поменяем. Хотя поменять-то мы хотим всего-то ничего. Просто... Просто человеческого, нормального, человеческого к себе, как к осужден, который не лишен абсолютно всех прав отношений. Поэтому обращаясь к общественности, обращаясь к народным депутатам Украины, обращаясь к, ко всем лицам, которые, у которых есть возможность, у которых есть, может быть, желание повлиять на сложившуюся ситуацию я прошу, помогите, просто помогите СОС, потому что дальше, дальше терпеть уже невозможно. Спасибо.